Новая власть при поддержке оккупационных сил устроилась здесь бандитское государство. Так называемая самооборона Крыма есть рассадник этой преступности. В связи с ее появлением начались массовые избиения журналистов, препятствия журналистской деятельности, похищение активистов Евромайдана и простых митингующих. Так жить нельзя. Нам я хочу, чтобы эти, так названные, освободители наших, Крыма ушли с нашей земли, чтобы мы жили так же, как и прежде, свободно, счастливо, чтобы моя внучка училась там, где она хочет, а не по указке, чтобы в моей семье был мир и достаток, чтобы все были счастливы и не было войны. Я не хочу жить в России. Слава Украине!